Понятно, что же здесь происходит сейчас. Расстаемся, неправда, не верю. Вы придете опять в сентябре. Голоско ваши звонки трели вновь услышу на школьном дворе. И увижу опять в кабинете беготню вашу, шум, кавардак. Я готова отдать все на свете, лишь бы все это было бы так. Но, увы, стрелки ходят по кругу, только право, без всякого но. И сейчас на прощание друг другу нам осталось сказать лишь одно. Все, что было не так, вы простите. Из любой самой дальней дали вспоминайте, пишите, звоните. Не прожить мне без вашей любви. Я люблю вас, люблю вас, ребята. Мой родной, самый лучший мой класс. До сих пор мне еще непонятно, что же я буду делать без вас. Какие вы нарядные сегодня. Невесты вы, не женихи. Спасибо вам за то, что вы мне дали. Прекрасный юмор, радостный настрой. Сегодня мы расстанемся друзьями, вы школы дверь сомкнете за собой. Спасибо вам за ваше уважение, за помощь и поддержку и талант. И вам сегодня, даже без смущения, я подарю души своей бриллиант. Еще открою важную вам тайну. Любимые мои выпускники. Таких, как вы, я больше не встречала лучшие мои ученики. Пусть будет светлая дорога. Бог вам даст и здоровья, и сил. Ну а я помолюсь перед Богом, чтобы Он вас берег и хранил. Выпускники 11 А класса 2014 -го года.